Неделя у нас посвящена отделочным работам. Обшиваем гаражи. Последние 3 гаража обшивали вагонкой. Процедура стандартная, но вид, конечно, сильно отличается от ОСБ. Вот такая красота. Гараж низковат, конечно. Пол решили оставить старый, чтобы не заморачиваться. Сейчас в процессе изготовления новые ворота. Готовим с калиткой. И наплавили кровлю на 2 гаража. Гараж тоже пойдет под ремонт в следующей неделе. Вот такая красота. Кровля сделана. Осталось заменить ворота и обшить 2-й гараж.